Обана. Вот так вот. Двойняшки. Всем привет. Решил попробовать морма. Вода вроде спала маленько. Посмотрим, что из этого получится у нас. Пора бы уже. Вот и первая морма рыба. Супер окунь. Надо сфоткать. Опа-на. Ну все. Морма сезон открыл. Так кто-то теребит вроде. Водичку еще подождать придется. О, зато комаров уже немерено. Вот там попробую половлю. А Ванька сидел сейчас на червя. Сорогу ловил. Пойду попробую удочку. Может, что-нибудь клюнет. Кого-то я еще поймал. Обана! Куда? Ты че? Так. Окунишка. Сфотаем. Вот и мормышек зарулил. Короче, понял я, почему у меня не клевало. Потому что я айка-шапку не одевал. Обана. Уже кто-то поклевывает, уже не так печально. Пробуем на бабушечке. Это тесто маленько вроде замутил. О, я там уже кого-то поймал. Это у нас плотвень. Вот такая. Опа! На тесто не хочет, на червячка пока. Крючок один оторвал, сейчас привяжу. Вон, видите, бобер гад. Вот тут сейчас как вылез, меня чуть инфаркт не хватил. Морду поросячью. О, о, всю рыбу не распугал. Гад. Прямо вот тут под этой вылез, блин. У меня сердце слабое. Мне ж нельзя. Такие эмоциональные нагрузки.
карты. Еще одна селедочка. Сажалась. Два крючка. О! Ух ты! Сорвался! Проворонил поклевку. Нет, проворонил. Впереди. Сам чуть не убился. Оба-на! Вот так вот. Двойняшки. Поймал супер окуня. Течет. Ну так, самец. Что-то не хочет на силикон никто клевать. Думал, мужичка под вечер. Тишина. Как-то я мормышек открыл без щуки. Непорядок. О! Плотвичка поклевывает. Жареха будет. Давненько что-то. Свежей рыбки не жарил. Еще плотвичка. Ёж! Вот такой ешь шишка. Поглубже сделал, но одно опустил. Сразу ёршик. Если ешишки подошли, все. Сливать воду надо. Клюет-то как путевый. Так, ну что, тропару сматываю. Пока рановато еще маленько. Ну, уже что-то начинает проклевываться. На бабушке сейчас еще маленько половлю. Минут 10-15 добуду, сматываться уже поздно уже, темнеет. Надо часиков 5-6 приезжать. Но все равно хоть чего-то изловил. И на бабушке, и на мормышке. Сезон открыли более-менее. Хоть на поклевке посмотрел. Дальше, думаю, будет проще. Ладно, буду закругляться. Всем пока.